привет! Сегодня видео у нас снова для Юлии, город Иваново. Вторая комната спальная. И получается, мы будем наносить фактурную штукатурку с волокнами. Одна стена будет акцентная, объемная, а 3 остальные стены будут более спокойные. И это простейшее нанесение диагональ. То есть, кто хочет нанести штукатурку своими руками, вот это нанесение, оно максимально простое. Наносится просто максимально. Так, такой желтенький цвет. Штукатурка наносится кельмой и шпателем на предварительно загрунтованную стену. Скажем так, идеальной подготовки здесь не требуется. Стена, если оштукатуренная, ну, например, вы обои сняли подчистую, загрунтовали. Если нет каких-то выпавших кусков, можно наносить штукатурку. То есть она прячет какие-то дефекты и не требует идеальной подготовки. Ну, единственное, что грунтовать надо обязательно. Кельмой наносим штукатурку ровным слоем. Смотрите, мы будем 2 варианта нанесения прямо на одном образце, чтобы не делить. Образец у нас достаточно большой, и мы прямо на одном его нанесем. Наносим ровный слой. Такой приятный желтенький цвет. Обратите внимание на углы, чтобы там не оставалось пустот. Слой такой не крупный, вам не нужно наносить толстые слои, у вас будет перерасход. Вот посмотрите, он тонюсенький буквально, вот такой слойчик. И теперь, ну, можно немножко взять штукатурки на кельму. И теперь нам нужно вот такими вот движениями, вот так протягиваем ее, штукатурку, волнисто немножко. То есть такая волнистенькая диагональ, такой был выбран рисунок. Диагональ может быть просто прямая, вот такая, а может быть волнистая. Вот никакой сложности, просто кельму тянем. Посмотрите еще раз. Берем кельму, прислоняем прям плоскостью. И вот так вот рукой поворачивая, штукатурка тянется под кельмой. Вот этот рисунок, у него расход примерно 200 килограмм на квадратный метр. То есть не высокий расход штукатурки. И одновременно она прячет дефекты и достаточно симпатично смотрится, и наносится несложно. Декоративную штукатурку можно приобрести у нас. Мы полностью вам поможем подобрать цвет, оформим доставку, если вы не с нашего города. То есть мы достаточно молодцы. Мы молодцы. Мы работаем для клиента, я могу так сказать. Кто с нами сотрудничал, тот уже, я думаю, что это знает. Помогаем, сопровождаем, не бросаем в трудную минуту. Наносим сплошной слой и протягиваем. Так, здесь я тоже сделаю диагональ небольшую, потому что следом у нас пойдет соседнее нанесение. Пусть оно будет по диагонали, раз уж она диагональ. И протягиваем кельмой. Штукатурку нужно наносить от угла до угла, без остановки, одну стену. Соседние стены можно наносить в любой другой день, а одну стену, если начали, то ее нужно закончить. Иначе у вас будет нахлест штукатурки, и это будет видно, и это некрасиво. Ну, такая полоса будет. Все, видите, вот. Максимально несложно, максимально. Уж для собственного нанесения, я думаю, что ничего уже нет проще. Руку поворачиваем и вот такой волной тянем. Пока наносим, давайте я еще скажу уж в процессе. Мастера соседних городов, там, я не знаю, Москва, Питер, откликнитесь, потому что есть заявки, и нам некого порекомендовать. Давайте как-то начнем сотрудничать.
Действительно, есть заявки, их достаточно много, когда людям нужна штукатурка и нужны услуги мастера, чтобы кто-то их порекомендовал. Мы можем как-то с вами начать сотрудничать, то есть как-то мы друг друга тихонько будем узнавать, то есть мы увидим ваши работы, вы поработаете нашими материалами. И заявки есть, и людям требуются услуги. Не все наносят своими руками, не все. Очень много вот Московская область, очень много. Так, здесь мы оставим. Ну, давайте еще последний раз вот тут протянем. И сейчас сразу будем наносить соседний участок. Так, у Юлии это будет соседняя стена, то есть у нее 3 стены вот такие, и одна будет объемная через угол. Но мы дробить не будем планшет. Я вам могу как сказать. Через скотч можно нанести. То есть вы, когда будете вот эту стену наносить объемную, вы соседние стены заклейте малярной лентой. Ну, скотч малярный, малярная лента. Заклейте и наносите ее объемно. Нанесете, скотч снимете. Когда будете вот эти стены наносить желтенькие, объемную заклеите. То есть, чтобы не было наслоения материала разных цветов, чтобы угол красивый был. Через скотч можно это делать. Я не знаю, насколько я понятно объясняю. Угол заклеивается скотчем, еще раз повторю. Вот у вас стена, вы ее собираетесь наносить. Вот у вас соседняя стена. И вы вот эту стену, вот тут вот, заклеиваете скотчем, вот тут. Заклеили, чтобы на нее не попадала вот эта вот штукатурка. И то же самое с обратной стороны. И теперь мы другим цветом, более объемным, нанесем фактуру вот сюда. Та же самая штукатурка, только заколированная в другой цвет. Вот такой цвет. И нам нужно снова нанести, сначала однородный слой, да, нанесем, чтобы укрыть поверхность стены сначала. Так, на меня не смотрим, что я наношу прямо сюда на сырое. Вы делаете через скотч, как ранее сказали. У вас это разная стена. Я делаю на одном образце, а у вас это разная стена. И теперь, когда мы нанесли слой, мы можем взять штукатурку снова на кельму. Вот скажем вот так, да? Вот так. Можем взять побольше. И делаем объемную протяжку, вот такую. Вот здесь расход будет уже выше. На этом образце у нас примерно 200 кг, а здесь выше. Скажем, 1,5 пусть будет килограмма. И мы уже рукой вот таким образом не шевелим, а просто тянем по прямой. Вот так. Это будет объемный эффект на одной акцентной стене. То есть он и цветом ярче, и объемом. И небольшое расстояние можно пропустить. Вот так ведем. Можно немножко, давайте потоньше сделаем чуть-чуть. Видите, штукатурка, она работоспособная достаточно долго. Я хочу поменьше все-таки сделать слой, потому что я боюсь, вдруг людям не хватит. Все-таки они не из Ижевска, а из другого города, и мне бы не хотелось, чтобы они докупали. Так, тоньше слой. Первый слой тоньше наносим, вот так. А второй слой уже наносим объемно. То есть мы уменьшили толщину первого слоя, а второго нет. Второй слой оставляем объемным.
снизу также от плинтуса вы будете делать вот так или вот так. Неудобно, да? Но у пола так вот наносим. То есть вот так и тянем. И вот так. Пропускаем немного расстояния, ну, скажем, там 3 сантиметра. И ведем соседнюю линию. Такую же диагональную, чтобы они не были вот так. Вот так не надо делать. Ну, то есть криво. Наносим ровный слой, следующий. Не толстый, вот не такой, а вот такой, тоненький, чтобы укрыть поверхность стены и сэкономить материалы. Объемно не наносите. Кстати, у нас докупали материал один раз только, когда не хватило. Только один раз докупали. Кстати, это было вот буквально на днях. То есть, о чем это говорит? Это говорит о том, что мы максимально точно рассчитываем объем. Хватает людям практически всегда. Практически всегда. Один раз только. Единственный. И, надеюсь, больше этого не повторится. Очень неприятно нам тоже, если мы рассчитали, а людям, например, не хватает. Ну, то есть, конечно, это от многого зависит, от толщины слоя зависит. И площадь бывает, например, да, но мы все-таки более точно стараемся рассчитывать. Нанесли слой и снова берем штукатурку на кельму и протягиваем соседнюю линию, также через расстояние. Вот так. Такая объемная будет диагональ, мы ее потом еще окрасом выделим. Когда высохнет, мы еще сделаем дополнительные штрихи. Это максимально несложно, как я уже повторяюсь. Который раз я уже повторяюсь. Много раз я уже это сказала. Но это так и есть. Тут уж ничего не сделаешь. Достаточно легкий вариант. И так по всей стене. Через определенное расстояние. Вымерять в сантиметрах его не нужно. Вот так. И последнюю, думаю я, полосу мы проведем. Оставим сохнуть полностью на сутки. Полностью высохла штукатурка. И смотрите, она какая. У нее есть вот такие острые края. Вот. Вот такие торчащие части. И вот это нам не нужно. Мы это счищаем. Вот посмотрите, кельма. Держим кельму вот так. Ну, скажем, на 45 градусов. И срезаем острые края. Вот. И уже все. Не царапается. И так всю стену чистим. Если кто-то любит шкурить, можете шкурить.
Все, руку не царапает. Она у нас готова к покрытию. Теперь то же самое делаем здесь. Тоже вот острые края, царапающие. Всю стену чистим и проверяем. Теперь мы будем покрывать вот эту часть лаком с лазурью золотистой. Для этого, возьмем чистую емкость какую-то. У меня это будет крышка. И примерно, в пропорциях там 1 к 1 или 2 к 1, смотря насколько вы хотите, чтобы блестело, добавляем лак. Вот лак сюда. И туда лазурь. Белое золото, лазурь, вот такой перламутр. Давайте 2 ложечки положим. И примерно получится у нас сейчас пропорция здесь. Сейчас скажу сколько. 2 банки лака на 1 банку лазури. Вот как-то так примерно. Лазурь дает нам перламутр, а лак защиту. И так как лазурь это перламутр достаточно концентрированный в нашем случае, лаком его разбавлять я прямо рекомендую. И вот эту сторону мы просто покроем валиком. У нас она будет однородно покрытая, защищенная и блестящая. Однородно. Вот. Просто валиком покрываем. Когда высохнет, будет такой легкий перламутровый отблик. Эту поверхность можно мыть, то есть она такая достаточно прочная, и ударопрочная, и влагопрочная. Одного хорошего слоя будет достаточно. Если у вас остался, например, лак этот разведенный, можете еще покрыть, лишним не будет. Но по умолчанию достаточно одного. А вот для второй стены, для объемной, мы будем использовать бронзу. И бронзу мы будем наносить не полностью по всей поверхности, а по краям фактуры. Вот смотрите, губочкой вот так берем немного и вот так вот по краю оттампуем. То есть мы пытаемся придать объем. Здесь вот можно тоже добавить по краю. И потом мы это будем растушевывать и уже только следом покроем лаком. Защитим. Вот так вот. И пока лазурь у нас бронза не высохла, нам нужно ее влажной губкой растушевать. Я буду использовать ту же самую губку, обратную сторону. Вот. И надо размыть. То есть нам как-то надо сделать так, чтобы у нас она была в углублении, то есть создавая объем. Водичку рядом, если будете держать, это будет очень хорошо. Растушевываем. Посмотрите как. То есть, чтобы не было ровной границы.
вот в этом углублении должно быть темнее. Я сбегала за водичкой, сходила за водой и поставила рядышком ведро с водой. Я буду губочку промывать и убирать излишки, максимально оставляя бронзу только в глубине. Ой, чем меньше будет ее, тем лучше. И вот здесь у нас тоже, видите, уже подсыхает. Надо размыть ее, пока она не высохла полностью, иначе будет очень ярко. Вот так стараемся, в глубине, как тень, насколько это возможно. И теперь мы можем дать этому высохнуть и посмотреть, что получилось. Ждем высыхания. И теперь, когда полностью высохло все, мы просто покрываем лаком. Еще раз хочу уточнить, чем меньше лазури, тем лучше. Много ее, это будет очень ярко, надо мало. Вот здесь у нас сейчас много, меньше наносите. И теперь просто лаком покрываем. Лаком с помощью валика покрываем всю поверхность. Защищаем. Дополнительно мыть можно будет. Ее и так, в принципе, можно мыть, но после покрытия лаком она более прочная встает, штукатурка декоративная. Также в процессе, еще раз напомню, что декоративные материалы вы можете у нас заказать и все сопутствующие, грунтовки, шпаклевки, инструменты. Все это у нас есть. Мы помогаем выбрать цвет, например, оформить доставку в любой город и сопровождать вас в нанесении. Если вы своими руками наносите или вы начинающий мастер. Образцы мы как максимально простые, так и посложнее какие-либо можем вам показывать. Снимать индивидуальный видеоурок, если его еще нет на нашем канале. И помогать вам, в общем-то, в оформлении своего жилья. В ближайшем видеоролике ожидает нас фасадное нанесение интересное. Не пропустите. Чтобы не пропустить, если вы еще не подписаны, подписывайтесь на наш канал. И не забывайте поставить лайк. А также просьба подписчикам и тем, кто, может быть, нас смотрит периодически, даже без подписки, поддержать нас репостом. Можете поделиться с друзьями нашими роликами. Это нас очень поддержит. Больше мы ничего, в принципе, и не просим. Лайк, подписка и, по возможности, репост. Вот такой получился результат. Простейшее нанесение своими руками. Лайк, подписка и всем пока.